Святий, Дух Святий, освяти, супокой сердца мне, принеси, перед величию Твою, я смиряюся, Бог мой, спадяюся я почуть, голос Твой, перед величию Твою, я смиряюся, Бог мой, спадяюся я почуть, голос Твой. Дух Святый, освяти, супокой сердца мне, принеси, перед величию Твоей, я смиряюся, Бог мой, спадяюся я почуть, голос Твой, перед величию Твоей, я смиряюся, Бог мой, спадяюся я почуть, голос Твой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z Wami. I z ducha Twoim. Chodźcie, poklonimся Bogu, uklęczym przed Panem, jaki nas stworzył, bo On, Pan, Bóg nasz. Podczas tej świętej mszy молюся за померлих Ян 4 годы по смерти и Виктор, просишь, как добрый милосердный Пан, пробачил им провины и принял усупольность усіх святых. Перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем сласти эту наисвятейшую охрану. Spowiadаюся Богу Всемогутному И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала вышиня Богу, а на земле супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, даруя весны, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Отец-Народный, Иисус Христе, Пане Боже, Маранку Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи и свету, змилуйся над нами, яки берешь на себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами.
Бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Боже добрый Ojcze, kołaj zawsiody семью Твоих верных, отуляй нас Твоей опекой, во всю надею мы взглядаем на небесную ласку, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарит в едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Амінь. Читання книги пророка Исаии. Так каже Бог: «Делися с голодным с хлебом своим, пускай у дом бедных вандровников. Коли убачишь голода, обрани его, и от родного своего не ховайся. Тады зязяй, як золот святло твое, и хутко з'явится твое оздоровление. Справедливость твоя пойдет перед тобою, а слава Пана будет сопровождать тебе. Тады будешь кликать, и Пан выслухает. Попросишь допомоги, и он откажет. Ось я. Коли ты скинешь себе ярмо, перестанешь погаджать пальцем и говорить беззаконие, коли отдаси голодному свой хлеб и душу городника насытишь, тады зазяй у темну святло твое, и змрок твой будет як полдень. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Заходить у темы, як святло для праведных. Заходить у темы, як святло для праведных. Заходить у темы, як святло для праведных. Ласкавый, милосердный и справедливый. Счастливый человек, який милосердний і позичає, який справедливо веде своє справи. Заходить у темы, як святло для праведних. Я не похитнется ніколи, у вечной памяти будет справедливым. И он не побоится древной новины, моцное сердце его, якое сподяется на Пана. Заходить у темы, як святло для праведных. Умацованное сердце его не будет бояться, раздал бедным. Справедливость его не открывая навеки, моц его возвысится у славе. Заходить у темы, як святло для праведных. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфян. Коли я пришел до вас, браты, я не пришел обещать вам сведчение Божие вознесными словами, ті мудростью, бо я вирішив не ведать нічого без вас, опроч Иисуса Христа, и то укрижованного. И я стал перед вами у слабости, и у страху, и в великом тремтении, а слово мое и проповедание мое не о переконавчих словах мудрости, а о выявлении духа и силы, как вера ваша обопиралась не на человечей мудрости, а на моцы Божией. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Святого Євангелія Павла Матвія. У той час Єсус сказав своїм учням: «Ви – соль землі. Коли ж соль стратить смак, то чим посолиш її? Вона вже на ніщо не придатна, хіба що викинуть її вон на потоптання людям. Ви – світло світу. Не може сховатися город, який стоїть на вершині гори. І запаливши світильник, не ставиться його під посудину, але на свічнику і світить усім, хто у домі. Нехай світло ваше так світить перед людьми, як ви бачили ваші добрі учинки і прославляли Отця вашого, який в небесах». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сьогодні чуємо, що світло вельми важна річ. Справді, як забракло, не хапило нам світла, не було б електричества, не було б так само, чим мобільний телефон подзарядити. Тяжко було б ночью сподорожничати, бо темно, небезпечно було б. Але гэта світло нам потрібне, як воно допомагало нам безпечно перейти з гэтага життя до життя другого. У обраді поховальним чуємо: «Світло вікуїсте, нехай їм світить, нехай спочивають у супокої». І до гэтага світла вікуїстого Ісус Христос сьогодні захочує, кажучи, що свечку, коли запалюємо, не ставим її під посудину, бо вона світить не буде. Вона не дасть світу, не дасть того, для чого вона предназначена. Але коли запалюємо, ми її ставимо високо, щоб вона освітляла. І в сьогоднішньому Слові Божому ми почули, що таке світло, про яке було написано і пише Павел у посланні до Коринтянам, з'являється сам Ісус Христос, який прийшов як у темряві нас освітлити. З темряви виходить це світло. Чи це світло з'являється тільки Христос? Ні. Кожен християнин, який прийняв хрест, що в костелі, що в церкві, не морозниці, повинен з'являтися таким світлом. І тому Ісус Христос говорить: «Ви світло світу». А яке є світло? Я можу бути звичайною свічкою, яка прийняла хрест. Але чи цю свічку я запалюю, чи підтримую таке світло? Чому? Бо від цього світла відає, що можна запалити наступну свічу, наступне світло. Так коли Ісус Христос говорить, що ви світло світу, то ми маємо світити нашою вірою. То, що нам подаровано цілком задарма. А ми як стіль. Мы не умеем доценить того, что у нас есть. В сучасном свете вельми часто, когда там десь я за знайомыми размовляю, кто говорит: «А мы там десь были далеко у другом крайце света». Да, и были, говорят, у такую святыню зашли, али там святыня была пригожена. И в этой святыне там такой человек распалил такое катедралку, катедралка наполнилась вся святыня. Упевнений, мама цілували такий настрой, говорить: «А тепер усі зачиніть очі». Чому зачиніть очі? Бо це святиня Маров. І помарця, ці Мари ваші оттуда збудуться. І справді чоловік зайшов і вернувся, такі люди вертаються, вони говорять: «Ксьондз, ми були у святині Маров». Так, ми там так молилися. Ну нет, мы так марили, что аж духом аж приклеились. Нам не хотелось оттуда выходить, не хотелось нам оттуда выезжать. Я спрашиваю, чему? Бо что стеновое, якое стеновшество? А новшество человека завжди притягивает в якийсь способ. И не то, что мы здесь так привыкаем до того самого. Як один знайомий розказував, поїхали так само, звідували там різні місця, тут гэты места, тут об гэты поговорим, тут там вообще там палим огоньки, гэтые свечки ставим, в этих свечках, да, ваши так само пожелания исполнятся.
Вот пришли в этом моменте у святыни, сказал, а тут в этой святыне працевали миссионеры. Давайте, может, помолимся ружанцам. Ружанцам? Это что, пилигрим какая-то? Я сюда приехал веровать, а не ружанцам молиться. Мы здесь не умеем доценить того, что есть. А быть христианином – это великая сила. Поглядим, что христианство сегодня на его так вельми моцно тиснуть. На Беларусі маем и православных, и католиков. Все мы являемся христианами. Нехай будем маем 70% отсотков людей, якія вераць, якія сапраўды якісьці спосаб прыходзяць у касцёл і ў церкву. Але калі паглядзім і адкрыем КВН, кабареты, анекдоты, то рассказываюць пра кого? Пра ксяндзоў, пра батюшак. А чому не рассказывают, например, про Єхових? До кого з вас еще у двери Єхови ніколи не постучали? Своїм часописом, з какой-то карточкой. Прийміть, певне, усі були вже у квартирі. Не один раз приходили. На початок був такий тренд, що приходили, натискали, звонили, пропонували своє письмо, і як тільки вступили на їх. Чому про їх ніхто не добре не розказує? Ну, так это новшество, это редкость. Редкость. А веру можно высунуть. Иисус Христос говорит, как мы святили, были светочами нашей веры, незвычайной, наших поступков. А мы это часто 10 откидаем на сторону и идем своим направком. Нас интересует то, что новое, то, что другое. А чему это так отбывается? В святой памяти такой ксенц Петр Павлюкевич, в Польше, который жил, добрый казнодей, сказал колесе так, что это тому, что люди не умеют доценить другого человека. Особенно подал приклад, что мы не умеем доценить своих батьков. Маму, тату. Коли там, как говорится, описывая приклад своего життя, вот, раз мы там своими сябрами сидели, обсуждали какие-то новые тренды сучасной Европы. Так подивлялись, так захопляли. Тут одна мысль хорошая, тут другая, тут третья. Вот тут проходила мама. Вот, дети, что вы так сидите тут? Господи, что вы так сидите тут? Ничем не занимаетесь. Идите, там, как привезли в цукерну, добрые печенюшки смачные, купите сами. Вот. Я мало вот под землю не сховался, то, что мама сказала. Мы тут на важные справки, и надо печенюшки купить себе, что-нибудь поесть. Потом рассказываю, говорит, хотел потом как перепросить маму, уже и нет. Хотел ей руки поцеловать, а уже могла. А тогда соромився, строїв розні мілкі твари, які є, не знаю, які є. Але так есть, так відбувається в житті. Ми десь не вміємо доцінити того, що маємо. Це правда так есть. І от, що це правди. Десь муж не доценяє жонки, жонка не доценяє мужа. Я это зауважу, коли ходив по коллеге в Польше. Это там особливо бачно. Приходишь, там, я думаю, там вот идешь в один день, там 40 семей отведаешь, 30 семей отведаешь в один день по коллеге. Не то, что у нас тут такого Минску 2-3 за день, часами одну только, и все. Каждый думает, что треба ксенза покормить, но ксенза не покормить, что когда побрейка, не то делать назад. Актер бедный там каесит, носил уже, только помирая в хате, потому что треба съесть из культуры, что приготовить. Но ничего, это не важно. Ну, але там приходишь по коллеге, правды, там начинаешь разговор якусь, там не маешь часу 15 хвилин, только поразмовлять с кем-нибудь, якусь разговор, и кто-нибудь повышается, жонка или муж начинает говорить, а жонка его так у бок стоит. Что говоришь? Что говоришь? Не говори! Что ты нельзя разговаривать? Альбо жонка начинает говорить, что ты говоришь, что ты не знаешь, там, иди займись своими справами, иди на кухню, роби то, что тебе натура покликала, а ты тут размовляешь с чем-то, и таким способом это бывает. Ну так-то и есть. Какие способы? Нет. Вот если мы не умеем один другого поддержать, и тому мы потом не умеем нашей веры поддержать, якую мы маем. Все смеются с этого, все смеются. А нет, все на поважно, все на поважно. А это почти собрались где-нибудь в другом месте, начали анекдот рассказывать. Так каждый поддержал этот анекдот, чтобы смеялся, чтобы доложил свой весь там про веру, про Бога, про костел, про ксензов, про батюшек и так далее, и так далее. Можно было бы разважать. Вот там, где мы есть, там нам добро. Кто-то сказал, вера это не то, что сегодня мы набываем, но она постоянно. Она постоянно повинна возрастать. Не запалим свечку, как это первые люди, которые огонь добывали. Не тушили в этом целый час. Чему? У тяжко было огонь добыть. Тяжко. Эта вера, она добывается вельми долго. И как она есть правда распалить, это треба шмат часу.
Альбо чому такі люди сапраўды дзесьці там адыходзяць ад Пана Бога? А таму, што сапраўды так ёсць. Калі дзесьці люди, той, хто ходзіць у касцёл, моліцца, там дзесьці, можа, адмаўляе ружанец, і нават з дзецьмі, з жонкаю, глядзіш, што ў яго сям'і ўсё так пад горку. Колеса квадратныя, справы сонца не так свеціць, розныя справы, замест каб мы любілі адзін аднаго, так больш адзін на аднаго крычым. А паглядзь дзесьці на другое, ну не ходзіць ні ў касцёл, ні ў церкву, не верыць, яго жыццё хорошае, так яксці, этим хрысціянам так трошки, завжди пад горку. Завжди пад горку. І такі чоловік починає дзесьці раздумваць, може сапраўды гэтага Бога дзесьці адкінуць, каб было лягчэй, каб было прасцей. А Jesús гаворыць, вы соль зямлі. Калі соль страціць смак, і так чым яе насоліш? Но она нішто, она непрыдатная, гэта соль. Она нішто непрыдатная. Што да гэтага патрэбна? Каб мы ўмелі пачуць тое, што і ўбачыць тое, што адбываецца. Напрыклад, у святыні. Неаднакратна я там раблю якісь аб'явы, альбо штосьці гавару, а потом да мяне хтось там тэлефануе, альбо піша, альбо звоніць, альбо што, калі гэта? Ну, все ж говорили, все было сказано, не один раз, два раза повторно, 3 раза нам было сказано, альбо те самі перед якимись урочистостями там об'являємо там одну неделю, другую неделю, третью неделю, а потом хтось до приходить. Що, калі гэта буде? А это не сьогодні? День, это не сьогодні, это через 3 тижні. А, через 3 тижні? А мы так думали, что это сегодня уже были готовы, что в эту неделю. Да так-то есть. Да, як сказав гэты прыклад, што было пахаванне аднаго. Сапраўды гэта было ў касцеле. Аднаго святара, які там пражыў, быў пробачыў калісьці ў парафіі. Ну і, конечно, пры алтары сабралася десяткі, 20, больш чым 20 святароў, ну і людзі поўны касцёл, і казнадзей гаварыў, вот ваш ксёндз пробач, гэты самы, які ад гэтага алтара, гаварыў, прыміце ахвяру маю, і вы адказвалі, нехай моя, і людзі, замест таго, каб паслухаць, нехай мою и твою ахвяру прыме Пан Бог всемогутный. Посеред казали, начали им ксенду отказывать. Ну, добрый ксенз был мудрый, ласка Божия пришла до его в этот момент, сказал, так, ладно, так вы отказывали, им ще кожна, я бачу святару, а його вже тут нема. Ну і так есть. Ну, це саме так есть, що ми слухаємо, що виникає у нашому серці, у нашому житті. Або вельми часто нам святарям тяжко, коли, наприклад, є читання, де есть прописана молитва «Отче наш». Як її розпочати читати эту Євангелію, как люди не повторяли эту молитву «Отче наш» за нами. Тогда читаем «Отче наш», который, не скажешь, «Отче наш», который есть в небе, святейший имя Твое, пути вода Твоя, как в чем читал все разом эту Евангелию читаем, и кому только ксенду читать, пока слушай. Ну, что это, что алло, дьякону не читать. Просим за те, браты и сестры, как мы в нашем житті и в нашем помкнении ведали, что, дякуючи тому, что мы маем, можем заслужить себе на хвалу вечную. Поглядим, что тут написано в сегодняшнем первом читании. «Делитесь с голодным хлебом своим, пускай в дом бедных вандровников, коли убачишь голода, опрони его, и от родного своего не ховайся». Что будет вознагородой? Тады зазяешь, як золот святло твое, и хутко з'явится твое оздоровление. Справедливость твоя пойдет перед тобою, а слава Пана будет идти за тобою. Аминь. Веру в одиного Бога и как могутно оставиться на небо и земли, всякого вашего и не вашего, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого, Зайца нарожного и разущими веками, Бога от Бога, Святого Святого, Бога Савраага, Бога Савраага, народженного и скорого, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, Йому для нас, людей, и для нашего спасения, зайшов с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и поколотан, и на 3-й день воскрес, подобный Писанию, и взошел на небо, святить православца,
і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і яко володарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцю, який зайця і сина походить, якому разом з зайцом і сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророков, вірю в один святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест для прощення грехов, і чекаю воскрешення помилок і життя вічного в будущем світі. Амінь. Adorujemy nadzieję wiecznego życia odniesią nasze modlitwy do Boga, jaki pragnie szczęścia, modlić się za święty Kościół, aby nawieszczał ludziom nadzieję zbawienia. Cię proszę, Wysłuchaj nas, Panie. za молодь, яка удільничає у лекціях про релігії, яка не використала максимум своїх познань Христа. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. за дітей, як Альола і Ховники, оберігали їх від всілякої небезпеки. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. за наших близьких померлих в особливий спосіб. Ян, 4 години смерті, і Віктор, як добрий милосердний пан пробачив провини і прийняв супольності святих. Тебе просим, Вислухай нас, за Пане. нас тут собраних, как мы распознали у Божьем Слове шлях до выражения наших щоденных проблем. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Просим Тебя, Пане, выслухай наши просьбы и учени, как мы умели принять свою допомогу и дякувати Тебе, праз Христа, Пана нашего. 261. Я вложися, а серці мою тілу, а заради серця зло. Милость твоя досягает неба, правда твоя выше зов. Ты один и верный, ты один и вечный, ты один и годный, славы. Ты один и славный, ты один и Пан мой, ты один и Бог мой, только ты. Молитесь, как свою и вашу, и операцию Бог, найти все могутные. Нехай Пан Бог прийняв клятву з рук твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, Ты створил хлеб и вино, как мы подкрывали наше земное житие. Учени, как мы стали для нас сакраментом, які дає життя вечное. Праз Христа, Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с духом твоим О, серці. узносим имя Пана. Подякує Пану Богу нашому. Угодно и справедливо. За правдиво вдарена и справедлива, слушна и избавленна, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый величав всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, боем зритости до грешного человечества народился спадный Марии. Праз свою муку на крыже вызволил нас от вечного и смерти, а праз свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому з ангелами, архангелами, с усеми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом зими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинях. Заправди
Боже, Ты святый и справедливо хвалим Тебе все Твое створение, образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неспынно избираешь народ свой, ко восходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру, тому в едности с усим костелом, в первый день тыдня, коли Иисус Христос воскрес, и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, якія мы принесли Тебе на ахвяру, как станциями, телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять святую таємницю. Бо ён у тую ночь, коли был введений, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynom po wieczery uziął kielich, znał Tobie podziaku składający, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з яго все, бо гэта ёсць кielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jakая za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего присутствия. Panie, wspominaючи звалчую муку Твоего Сына, так само Его цудовне у воскрешении у Него chrzcie, i czekając Jego другого прибытия с подякой, складаем Тебе эту живую и святую ахвяру. Uzgrań просим на дар Твоего костела и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивленным. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Святым, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, najpierw z Najświętejszej Pannej Bogorodicej Maryjej, ze świętym Józefem jej obratnikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem, Pawłem II, przez Trójką Stynej, błogosławionym Ojcem Branisławem i sławnymi uczennikami swoimi i всеми świętymi wraz z zastupnictwa, jakich my spodziewamy się na Twoją niestowną dopomogę. Просим Ciebie, Panie, niechaj ta jachwiara naszego pojednania przyniesie się światu supoko i zbawlenie. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папам нашим Львом, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і всім народом Тобой откупленим. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих. Наших померлых братов и сестер, и всех, кто в ласке Твоей обешел с этого свету, милостиво проявил благодарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале, враз Христа, Пана нашего, враз якого одорваешь свет усялякими добротами. Враз Христа с Христови укрывисте, Tobie, Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, prazu się wieki wieczny ja. Amen. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Ojcze nasz, Который есть в небе, святится имя
Пусти володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласкаво упокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и причтя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Господа Твоего, и будь ласкавый згодно з Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак. Супокой. Ранку Божий, як не вяриш на себе, враги свету, змилуйся над нами. Ранку Божий, як не вяриш на себе, враги свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, як і вяриш на себе, враги свету, одари нас упокоем. Бось бараnek Божий, бось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Аминь, я не варты, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Jezu, Panie, z grzechu zbawił nas усіх. Віру чоловіка стався Божий Син, казав любові, лиш на плечі брать. У костеле сакраментом найсвятейшим стать. Ты глядишь у вечность нас, где чакає рай, и до сердца притуляешь. Ты даешь мне силу, посылаешь, даришь мне спокой.
бойся, не пожалела, ты мой породуна, не загину я. Помяни ты, Магелоса, Божая рука, по жизни с тобой пойду, хоть на свету край, и не стрелюся святою, правду жить тобою, вот и Бог живый. Ты мой шлях надійний, годний назавжди, Син Отця справедливий, наймудріший син, ясна правда, святі Божа, вірний храм святий, зніє мудрий Божий суд, правіння журба. Вот и поедешь со мною. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Хвалите Господа, хвалите Господа, все люди, аллилуйя. Хвалите Господа, хвалите Господа, все люди, аллилуйя. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Молимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один и хлеб евхаристичный и пить с одного келиха. Просим Тебя, да поможи нам жить так, как мы з'єднані в Христе с радостью служили справе избавления свету, раз Христа Пана нашего. Amen. Объявы. 10 лютого вторник успомин Святой Схоластики Панны, 11 лютого у середу успомин Найсвятейшей Панны Марии из Люрда. Это сусветный день хворых, подчас іншаў адбудецца намашчэння хворых, калі ласка, хто прыйдзе, захацець прыступіць на сакраменту намашчэння, каб на картачцы напісаць сваё імя, фамілію, возраст свой, а таксама месца пражывання, каб мы маглі запісаць у адпаведную кнігу. 14 лютого у суботу свята святых Кирилла Мніха і Методия епископа опекунов Европы. Таксама успоминаем святого Валентина, так званый поточный день Валентинок. 15 лютого в наступную неделю, это неделя, але таксама успомин благословленного Михаила Сапольский, святара, исповедника святой сестры Фаустины, образ находится вот туда, за мной сзади. Наступная неделя, это третья неделя месяца, так званая неделя инвестиційна. Усі ахвяри складені на будову, щиро дякую. Нашій парафії тривають калядні відвідини, це передусім посвячення квартир, розмова зі святером, молитва. Записуватися можна у закристії. Кожен день в нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса у Найсвятейшому сакраменті. Реколекції великопостные у нашей парафии отбудутся с 27 лютого по 1 сакавіка
Духовное практикование проведет ксёндз Андрей Лысый, Христусовец, пробашк парафії святого Яна Хрестителя у Мінську, а так само головний настоятель всіх законов у Беларуси. Первая святая коммуния в нашей парафии отбудется 17 мая 2026 года, czyli бегучего года. Святая Ивша отбудется у 13:30. Но когда я говорю, у 12 не приходит, то и так приходят все. Вот это для детей. А потом ображаются, что ксёндз с костёла гоняли на улицу, бо для их тут места нема. Коли Бог дозволит, в этом году приступит 30 детей до первой святой коммунии. Это так само шмат. Еще маленькие такие, поэтому указание было трошки коротейшее такое, что маленькие такие нюансы, які треба було б сказати. По першій черзі у нас з'явилися новые такие вот подкладки под колени. Как бачите, инструкция тоже, да, их там есть написано. Это означает, что этим серебряным кладем на низ, на это беленькое кленчим дома. А потом от этого серебра лёг страснуть, вязну, меньше толпитвы. А тогда все будет дома. Зрозуміло? Можно брать, користаться. Я вынял к себе с дома, принес под ламината, вытянул, как вам было хорошо, приятно. Потом после зимы обратно вытянул. Так что это еще некоторые нюансы, секундочку. Маємо різні речі під час святої мши, на які так само варто звернути увагу. Наприклад, є речі, які роблять тільки свята, є речі, які роблять тільки люди. Наприклад, коли я тільки підношу найсвятейший сакрамент, ви всю кричите, я ж не тим, що мені випадає кричу виписати. Або келих так само. Це моя чинність. Стоять, ваша чинність укрепить. Є чинності, які так само ви повторяєте, а їх не повинно бути. Наприклад, у хвала на вишенях кланяемся, тобі і все кланяются. Ну, такими уже перфидными, так, и кланяемся, как кланяемся, прославляем, будут танцевать, прославляем, плавно, давайте, что мы говорим, хулю, и так пойдет, вот все. Ну, нет, ну так нельзя, вы разумеете, вот нельзя. Кланяемся, на слово кого-то кланяемся, не треба кланяться. Альбо, например, коли святар кланяется на слово Иису Христа, и поклон святара. Не людей, святара Иису Христа. Я представитель этих слов, потому что я выполняю эту функцию. Я склоняю голову, что я не годный для этой функции. Разумеете, тут есть вот такие слова. Есть речи, коли робите вы щось у костелі, тоді ви робите. А ви, наприклад, так на неопанській, а слово сталося тілом, поселилося, і вже на колені брух, а ксьондз прямо тоді стоїть. Саме менше поможет. Уже не клянчить треба прямо як там було, фестивировалась эта атмосфера в костеле. Но нет. Клоняемся, только легкий склон головы. На слово тому, что слово сталося телом. На слово сталося. Ну, ведомо на молитву верных, на веру вызнания, коли говорю, и человек от Духа Святого. Так само легкий склон головы, коли кто жадает, не бы не обов'язково, а для святого там вязать. Так само. Ну, это вот такие вот маленькие нюансики. Ну и припоминаю, что пора к небу. Я там говорил, что после себе забираем эти подкладки, заносим обратно туда, спевники складываем, так само ложим ровненько снизу, не оставляем так сверху. Потом, когда я прихожу в субботу, у понедельника и туда храплю парадки, укладаю клемш, эти подколенники туда, спевники складаю, с одной стороны прихожу роблю. Что, хоть сами приходят какие-то люди, хоть сфотографовать что-то, якийсь фильмик наиграть, а ты что приходится ради парадки изучить. Приходишь к каплице Бога. Потом, когда прихожу выглядеть, то нам хочется сюда зайти. А когда так все поразвалено, такую каплицу, такой костел, так себе хочется идти, так себе хочется идти. Добре, это стоит, пробачте, казалось, мой обов'язок пробощика, этот дом был домом справді добрий. Дякую за керування на будову святих, спільну індивідуальну молитву, за прибирання каплиці тим, хто дежурив, хто отснежував. Помолимося за тих, хто на цьому тижні святкує день народження, іменини, юбілеї, хто чекає на родів дітей, за добродіїв хердавців нашої парафії, а так само обнови добродіїв будівництва санктуаря Божої милосердності, з нас кожного доручаючи. Опять Маті Божій, твоїй обороні віддаємося. Святая Богородица, у наших потребах не поважай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Анна хваленная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешательница наша, ты заступница наша,
Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, що ви єсть, що ви ходите, прийдіть Боже, благословення Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Идите у свободе Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, віра Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і масок Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. за наших близьких помилуй, за помилуй Яна и Виктора, Анёл Панский святого Панне Марии. І зажила Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты и женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Божья слуга Панская. Нехай не станется погоды Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты и женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. А слово сталось телом. И поселилась между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты и женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Молися за нас, Святая Богородица. Остались угодными наказанием Христова. Молимся, всемогутный, вечный Боже, просим Тебе, улил наше сердце Твою ласку, как мы, познавши бразодельское звествование утеловления Христа Твоего Сына, в разлуку Его и крыш были доведены до хвалы у воскрешения праз Христа, Пана нашего. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была скорбеку теперь и завсюди, и на веки вечные. Аминь. Добрый Езо наш Пanie, Дай им вечное спасение. нехай odpoczywają u spokoju wiecznym. Аминь. 225. Люди не знають, де кривди зникають, де хвала лється рабой. Де люди не знають,